Вот. Вот сейчас орет, это опять сигнализация. Вот. Притом, она очень напоминает звук шафар. Иудейский звук, можете послушать, как он звучит. Я вспомнил очень одного дядьку, зовут его Беркут, который говорил, что в русских городах придет время, вы услышите звук шафара. Сейчас мне сказали, что один дедуля, который прошел Великую Отечественную войну ребенком, он говорит, что вот этот звук в Курске, который звучит, это не та сирена, которая была в его детстве в Сталинграде, в блокадном, в Ленинграде. Это разный звук, там был совершенно иной. Этот звук мозги выносит, если честно.